Я привыкла к тому, что ты рядом, перестала тебя замечать. Ты смотрел на меня нежным взглядом, ну а мне же хотелось бежать. Я привыкла к тому, что ты любишь, что не надо красивых слов. Я привыкла, что ты не забудешь, отойду, возвращаешь вновь. Я привыкла, что ты так близко, словно сердце одно на двоих. Каждый раз наклонялся низко, незамеченно гром утих. Я привыкла все брать, и взамен ничего не давая, забывала спасибо сказать, благодать от тебя принимая. Я привыкла, что так быть должно, но забыла, что ты не обязан. Я привыкла лишь думать одно, благодарность воздам. Однажды я привыкла, прости, Иисус, я привыкла к крови и телу, и когда приходила грусть, забывала все то, что ты сделал. Забывала, как ты утешал, как слезинки мои утеряя, за меня ты отца умолял, раны в сердце моем исцеляя. Я забыла, как много раз на руках относил ты от боли. Я привыкла, что в трудный час ты разделишь со мною печали. Я привыкла, прости, прошу, как же долго живу по привычке, в оправдании слов не ищу, но ты снова так близко, близко. Я привыкла тебя не ценить, о, прости, мой Иисус, умоляю. Я привыкла дышать и жить, будто власть я на то имею. Я привыкла грешить и молиться, ожидая прощения вновь. Перед крестом забывала склоняться, где свою проливал ты кровь. Ты прости, я хочу увидеть в своей жизни опять тебя. Я хочу тебя снова слышать, прижиматься к тебе любя. Я ценить научусь, обещаю, не устану вовек повторять. Каждый день я тебя ожидаю и никогда не привыкну встречать. Каждый раз, выбегая навстречу, буду сильно тебя обнимать. И когда я тихонько заплачу, будешь снова меня утешать. Но и к этому я не привыкну, я научусь тебя ценить. Ты прости, прошепчу и умолкну, ты как раньше продолжишь любить. Слава Богу.